Там они разные. Ну, вроде все... Блин, желтую этот топ. Да, видишь, тут понятно даже. Да, другой блин. И там в другую сторону надо повернуть с ним. Вот, идет. Доставай, посмотри. Что-то опять нажмёт. А, подожди. Я не подключился с собой. Ну ладно, он работал. Отвечаю. Вот того, что работает просто 100%. Я чуть меньше бензина добавил, и сейчас все стало на Нет, оно не стреляет. Может, тебе газа подать? Не надо. Папа сразу добил. Серьезно хочешь уйти? Он же какой-то момент застрелит.
Стой, экранчик твой глаз, самое главное. Теперь идешь и... Вот так? Да, на середину. Как почувствовать? Да, на середину просто вот там... Вот сейчас. Когда он прям, вот понял,